Привет всем! Сегодня вашему вниманию предоставляется видео, в котором я хочу почистить свой мультиинструмент Laserman Charge TTI. Но прежде чем приступить к чистке, я бы хотел вам немножечко рассказать историю этого инструмента. Я его купил 2,5 года назад в Нью-Йорке на распродаже. Это была предновогодняя распродажа. Честно вам скажу, как автолюбителю, как человеку, который не нуждается в столь интересных инструментах, я им полностью, абсолютно доволен. Давайте я вам расскажу вкратце, как и что я в нем использую. Помимо ножа, я также использую серейторный нож. На серейторный нож я использую только вот этот вот крючочек для открытия каких-либо коробок. Это очень удобно. Открыли себе нож, зная, что вы ничего не повредите им. Вставились, отрезали скотч, открыли коробку. Все довольны, все классно. Также я использую битодержатели, так как у меня есть стандартный битодержатель от Laserman. А также есть комплект битов. Но о нем мы не будем сильно много рассказывать, так как можно в интернете найти 1000 обзоров на этот набор и также на этот мультиинструмент. Так как я автолюбитель, мне еще очень часто приходит в помощь вот эти вот пассатиши. Классная вещь. Открыть что-то, оттянуть, отрезать, откусить, приоткрутить. Классная вещь. Ничего не могу сказать. Но и есть, конечно, минус. Это как на этом мультиинструменте все инструменты отпескоструены, и появляется ржавчинка. Я не знаю, видно ее на камеру, не видно. Но вот она вот в этом элементе, в кусачках она присутствует уже. Что еще хотел бы рассказать? За этих 2,5 года я также, используя этот инструмент, я также познакомился вплотную с гарантией Laserman. Кстати, хочу вам сказать, в Украине она все-таки работает. По истечении 1 года использования у меня появилась трещинка вот тут вот. Я не знаю, как это сказать, на вот этой вот плашечке. Я хочу его сейчас разобрать, хочу показать, как его правильно разобрать. Кстати, я первый раз его разбираю. И показать также всю конструкцию этого мультиинструмента. Кстати, напомню, это Laserman Charge TTI прошлого модельного ряда. Давайте приступим к разборке. Я поверну камеру. Ой, я забыл сказать вам всем. Для разборки нам понадобится 2 бита Т10 с отверстием. Они называются, если не ошибаюсь, Security Torx. Также отверточка, битодержатель. И это все. Еще такая вот маленькая приспособка. Берем битодержатель. Зажимаем его. И вставляем один биточек. Но прежде чем, ребята, хочу вам заметить, прежде чем разбирать какой-либо мультиинструмент или вообще какую-либо вещь, я вам рекомендую переписать себе на бумажечку, как оно было до разборки, и, соответственно, оно должно также быть после разборки. Также я хочу пронумеровать вот эти вот плашечки. Смотрите, как я это буду делать. Берем обычный маркер, ножик, я буковку N ставлю, пила буковку P, серейтор буковку S и надфиль, пилка, как это сказать, надфиль это, давайте пронумеруем NN. Да, не совсем, какое-то 10 получилось, но не в этом, не столь важно. Смотрите, как я подозреваю, что осевая втулочка находится со стороны ножей. Я вам ее советую держать неподвижно, а крутить именно уже с другой стороны, с противоположной. Повернем вот так вот.
ножик, да, закрепляем, раскручиваем. Честно вам скажу, крутится не очень легко. Наверняка то ли фиксатор уже не держит, то ли что-либо. Я без понятия. Сейчас после разборки разберемся. Немного неудобно. Нет, вы знаете, фиксатор тут присутствует. Это не может не радовать. Разобрали, можем извлечь надфиль. Кстати, нету никаких втулочек, нету никаких колечек медных. И можем извлечь сам клинок. Что-то такое выпало. Вот, выпало у нас колечко медное. Вытягиваем втулочку. Еще одно колечко. И, как я уже рекомендовал, не забываем, как что стояло до этого. Как-то странно. С одной стороны у нас только были установлены колечки медные. Это не есть хорошо, как я считаю. Сам клиночек. Давайте продолжим разборку. Теперь берем. Ножик у нас стоял здесь, соответственно, здесь, скорее всего, втулочка неподвижна. Здесь подвижно. И здесь мы раскручиваем. Не совсем удобно это делать и на камеру, и крутить. С этой стороны как-то и не видно, что есть фиксатор. Фиксатор только на самом основании болтика. Но это не столь важно. Плашечки титановые. Что это у нас такое? Интересно. Где оно было установлено? Все, разобрался. Оно было просто установлено в таком вот исполнении. Или нет? Или да? Интересно. Но при сборке будем разбираться. Также извлекаем втулочку. Извлекаем еще одну плашечку. Теперь основание само, литодержатель и открывашка. Заметьте, маленькое колечко металлическое между литодержателем и открывашкой. Давайте рассмотрим конструкцию поближе. Интересно, вам отсюда видно все. Это у нас лок, набитый держатель на открывашку. А также хочу заметить, вот то самое запирающее устройство, которое при открытии пассатиж не дает нам открыть нож. Вот как оно устроено. Видите? Получается, на самих пассатижах на узле есть такой вот элемент. При открывании вот этот рычажок уходит соответственно, сейчас в левую сторону и запирает нож. А нож запирает он вот в это отверстие для открывания, однорукого открывания ножа. Как видите, у меня плашечка изготовлена 01/11 первого месяца 2011 года. Как я уже говорил, что гарантия в Украине работает, и мне, соответственно, полностью заменили мультиинструмент.
не меняли вот эту вот плашку, вот это вот крепление. Но если посмотреть поближе, вот это вот однорукое открывание ножа очень ослабляет пассатижи. Конечно, не есть это хорошо. Что мы можем сделать? Так, разобрали. Давайте теперь разберем следующую сторону. Нож у нас с этой стороны, соответственно, делаем его неподвижным, втулку, и крутим с другой стороны. Как-то совсем легко идет. Ну, это, видимо, уже то ли старый фиксатор, то ли я, бог его знает, что с ним не так. Смотрим здесь. Да, есть фиксатор, но он уже весь такой трухлявый. Ничего, мы использовать будем новый, это не столь страшно. Вытягиваем, извлекаем пилу и не находим никакое колечко, медное то ли какое-либо. Не есть хорошо. Будем здесь складывать. Давайте теперь извлечем саму втулочку ножа. Втулочку извлекли. Извлекаем серейторный нож и находим два колечка. Как-то странно. С одной стороны, там, где у нас обычный нож, одно было кольцо, а здесь их два. Не могу понять такую конструкцию. Так, складываем все. Теперь следующую сторону. Серейтор был с этой стороны, так как вон пимпочка блокирующего устройства. Значит, эта сторона у нас вот так, неподвижная, а это подвижная. Это просто болтик. Выкручиваем. Опять очень все легко идет. Давайте повернем камеру. Больше нам уже ничего. Извлекаем плашечку. Опять же ничего не находим. Находим колечко потайное. Кстати, оно было спрятано в нож, когда он покупался. Это для темлячка. И также видим втулочку, на которой бегает наше колечко для темлячка. Вот в таком вот плане. Видно, я надеюсь, на камеру. Отложим это все в сторону. Извлечем втулочку. Извлекли ее. Плашечка. Без никаких либо колечек. Узел пассатижи. Ой, ребята, давайте, наверное, пронумеруем. Где какая сторона? Здесь у нас Б и здесь у нас Б. Давайте здесь нашкрябаем буковку Б. Б, вот видите, Б я имею в виду. Вот тут Б. Здесь А. Здесь 2, извините. Б, 2. Б и Б, да? Ну, здесь какую-то пометочку себе поставим. Теперь мы будем знать, что пассатижи ставились вот так вот. Давайте извлечем большую отвертку. Колечко, находящееся между узлами. Маленький битодержатель. Еще вот одно колечко выпало для ножниц. Это все ставится у нас в таком вот порядке. Колечко, допустим, битодержатель, колечко, отвертка. Интересная вещь. Так. Конструкция этой плашки абсолютно идентичная предыдущей, только она у меня изготовлена. Сейчас камера сфокусируется 2 месяца 2011 года. Что, ребята, я вам предлагаю использовать для чистки. Это не обязательно, конечно. Я буду использовать WD-40. Неплохая вещь. Думаю, это не столь интересно показывать всю процедуру чистки.
Я почищу, и мы продолжим. Вот я уже почистил мой мультиинструмент от грязи. Хотелось бы заметить маленькие такие особенности. Сторона, там где был нож и напильник наш, надфиль, была какая-то странная конструкция. По одному колечку стояло что на надфиле, что на ноже основном. Если мы возьмем другую сторону, там где серейтор и пила, там только серейтор, на серейторе было два колечка, справа и слева. Как бы такая особенность интересная. Не знаю, с чем это связано, но когда я буду собирать его, я поставлю на ножи по два колечка этих, с правой и с левой стороны. Но это не то, о чем я хотел бы рассказать. Давайте по порядочку, слева направо пройдемся по каждому элементу. Смотрите, это у нас битодержатель. Я возьму мою маленькую указалочку. Здесь вот подпружиненный механизм. Если сейчас будет видно это или не будет видно. Видите? Держит биток у нас. Держит на биток у нас оно, потому что на битке у нас есть вот такая вот прорезь. Мелочь, но приятная. Что дальше? Консервный нож это не столь интересно. Надфиль, ножик тоже не столь интересно. Пассатижи тоже не интересно. Хотел бы заметить маленькую особенность. Разность вот этих вот втулочек. Они отличаются как диаметром, а также таким вот интересным, не прорезью, а как это сказать, выфрезеровано. Это сделано для того... И так же само в самой основании есть такое вот как прорезь. Вот видите? Ее нужно только в определенный момент просовывать. Я даже не знаю, как это сказать. Я еще не нажиман такой. Видите, в чем разница? Если вы чуть-чуть провернете ее, то вы уже не проденете. Так же самое на вот этих вот маленьких колечках, которые располагаются между битодержателем и консервным ножом на этой стороне, соответственно. Я не знаю, видно. Не фокусируется камера. Вот, видите, но не абсолютный круг, а как бы скошенная овальность есть такая. Давайте пройдем в эту сторону. Отвертка большая, ну не знаю, что о ней можно сказать. Ножницы. Ножницы без пружинки. Подпружиненный механизм выполнен в таком вот исполнении. Видно, я надеюсь. Я также хочу заметить, тут как какой-то клей, что ли. Я его никак не смог оттереть. Видно вам, надеюсь. Ножи, пилы. Тут не о чем говорить даже. Битодержатель маленький. Соответственно, тоже подпружиненный. Видно, я надеюсь, вам тоже. Вот тут такая подпружиненность, да и все. Ничего не крепится, как на большом битодержателе. Теперь резонный вопрос. Как можно отмыть вот эти вот болтики, втулочки от фиксатора? Просто отдирать не столь интересно. Хотя, тоже вариант. Самый простой способ, как отделить фиксатор от резьбы, это просто разогреть в кипяченой воде. Посмотрим, что из этого выйдет и как этот фиксатор будет отходить. Ждем. Теперь у меня водичка закипела. Видите, он уже фиксатор резьбы, который был на болту, уже отошел. Вон он там плавает. Соответственно, этот способ самый надежный, самый быстрый и самый легкий. Я бы хотел пару сделать замерчиков для себя. Ну и для вас, соответственно. Вот эта вот плашечка. Основание ножа. Она у нас 1 мм ровно в толщину. Соответственно, это
Неплохой результат, но все равно при сильной работе этими пассатижами очень легко сломать вот эту вот часть, треснуть. Она трескается. Куча есть отзывов в интернете по этому поводу. Ну, что могу сказать. Хотелось бы проверить, при каком усилии трескается эта плашечка. Посмотрим. Это я вам уже маленький секретик свой рассказал, но не в этом дело. Что еще? Какой можно замеры сделать здесь? Да, не знаю. Мне вот интересно вот это вот колечко. Оно вообще такое маленькое. Если быть точным, вам, наверное, видно неплохо, не хуже меня. Оно в толщину у нас, простите, 0,25 миллиметра. Сейчас видно это прекрасно. У нас вот совпало на шкале Нониуса 25. Пока у меня идет процесс отмывания, ребята, я хочу заполировать все трущиеся элементы. Буду это я делать простенько. У меня есть паста Гоя, у меня есть старый ремень. Такие подручные дедовские методы. Давайте я вам покажу один элемент и буду дальше работать. И также у меня еще на самый грубый вариант есть тысячная наждачка. Но я думаю, я ее не буду использовать. Никаких особых выработок я не вижу ни на одном элементе. Заполирую и будем собирать. Давайте посмотрим, как я полирую. Возьмем на примере пилочки. Это у меня уже руки от полировки грязные. Если вы видите, есть немножечко износа. Ставим просто на наждачечку. И по чуть-чуть, не спеша. И трем вот так, в таком вот плане. Смотрим, что у нас получается. Думаю, уже все меньше и меньше износов. Ну, я думаю, весь процесс никому не интересен. Я не хочу затягивать видео. Смотрим. Еще нужно потереть немножечко. Но это уже не на камеру. В принципе. И так, по ощущениям, очень даже неплохая поверхность. Что мы делаем вот с такими колечками? Я их беру на старый ремень армейский. Тут у меня уже немножечко есть пасты Гоя. Не столь принципиально, чем вы будете делать. Мы делаем все те, чем у нас есть. И вот что у нас получается. Отполированное колечко. Такой металлический, такой медный, красивый вид. И, соответственно, другую сторону также. Как-то так, простенько, дедовские методы рулят. И, соответственно, маленькие металлические колечки, которые между внутренними инструментами. Положили, потерли немножко. Совсем уже другой блеск от них идет. Так, а я буду дальше продолжать тереть. После стирки, затирки, не знаю как сказать, полировки, промоем все инструменты и приступим к сборке. И вот я еще хотел бы разочек остановиться на осевых винтах и втулках. Давайте возьмем одну втулочку маленькую, другую побольше. И винтик. Давайте измерим резьбу самого винта. Оно у нас равное 3,5 миллиметра. Нестандартная какая-то. И втулочка. Та, что втулка побольше, это для однорукого, для инструментов, которые открываются одной рукой. У нее диаметр 5,5 миллиметров. А вторая в максимальном диаметре, без этих срезов,
4.7 и там, где срез у нас идет, 4.5 миллиметров. А теперь давайте приступим к сборке самого ножа. После того, как мы отполировали, я еще раз повторюсь, мы помыли инструмент WD-40. Начнем сборку. Я начну с внутренних инструментов. Для этого берем плашечку титановую, приставляем ее, заводим тоненькую втулочку. Не до конца, конечно. Здесь у меня был инструмент. Сначала идет открывашка. И привставляем чуть-чуть. Есть открывашечка. Маленькая втулочка. Простите, колечко стальное. Завели его. Все-таки это кропотливый труд. Вот это колечко очень тяжело завести, потому что она имеет срез, как вы помните, я уже говорил. Ничего. Завел я, вон, видно вам, я надеюсь, вон она. Видно? Видно. И теперь битодержатель. Чуть-чуть выводим втулочку. Совсем чуть-чуть. Заводим битодержатель. Сложно это все сделать в таком виде, да еще на камеру. Блин, выпало колечко. Заводим битодержатель. Да, не так, наверное, все нужно делать. Давайте попробуем чуть-чуть по-другому. Колечко намагнитилось. Что теперь с этим делать? Даже не знаю. Завели. Заводим втулочку. Как завести втулочку, я даже уже не скажу вам. Потому что это тяжело как-то. Это еще и на камеру. Вот так-то. Теперь, соответственно, чтобы завести втулку вот в это посадочное место, оно тоже вон скошенное. Нам уже понадобится такой нехитрый способ. Крути, толкай. О, завели. Отлично. Только я забыл, знаете, что сделать? Проставить плашечку. Это, конечно, все круто, что я ее завел. Но без плашечки мы ничего не сможем сделать. Смотрите, хотел заметить. Laserman Charge. Это нужно ставить на ту сторону, там, где у нас будет сам клинок. То ли серейтер, то ли обычный. Там, где есть фиксатор. Поставили. Втулочка, колечко уже никуда не денется. Оно зажато между двумя инструментов. И теперь играемся. Так, смотрите, чтобы так было вам наглядней. Опа, зашло. Теперь ставим вторую часть плашечки. Таким вот образом. И предлагаю не закручивать, а просто наживить немножечко. Кстати, я вам забыл показать. Смотрите, после того, как я отварил, так скажем, наши болтики, весь фиксатор ушел.
Вот видно на камеру прекрасно. Здесь было особенно много фиксатора на этой поверхности. Давайте я покажу оставшиеся болтики. Они уже без фиксатора резьбы. Так же самое на втулочках. В середине нету никакого фиксатора, но тут, наверное, ничего мы не увидим. Простите, что такая камера есть. Но вы знаете, я забыл вот эту вот штучку поставить. Ну, это не столь важно. Эта штучка, так скажем, это колечко такое. Оно полностью идентично с другой стороны кольцу, которое для фиксирования, я даже не знаю для чего, темляка для колечка этого потайного лезермановского. Но я так подозреваю, их 2 штуки только ради того, чтобы можно было людям, кто левша, переставить ее на другую сторону. Приоткроем этот болтик, винтик, снимем плашечку и поставим это колечко обратно. Будет запасным. Но в этом ничего страшного нету. Закрываем и немножко наживляем. Простите, у меня что-то голос совсем сел. Вот так вот. Давайте теперь поставим клинки и сам механизм. Смотрите, для механизма пассатижей, да, для элемента, нам нужно его конкретно отцентровать, чтобы вот в этот вот фиксатор, который я уже ранее показывал, зашел вот этот вот треугольничек. Мы его так как-нибудь выставили там. Теперь клинок. Я решил, что с этой стороны у меня будет 2 колечка этих, 2 втулочки, я не знаю, как колечки, скорее всего, правильное название. Теперь отодвигаем немножечко. Блин, как-то неудобно это все. Продолжаем. Берем толстую втулочку. Напоминаю, фиксатор, charge. Соответственно, здесь у нас клинок будет. Как видите, мои надписи, где какая плашечка, уже стерлись. Ну, ничего страшного. В этом нету. 2 колечка медных с правой и с левой стороны от ножа. И 2 колечко. Есть. Сейчас будет самый сложный момент, так как у нас с одной стороны лайнер мешает, с другой стороны пассатижи со своей системой блокировки клинка мешает. Ну, это все мелочи жизни. Лайнер мы зажмем, ножик сложим вообще, чтобы он меньше мешал. Не хочет заходить. При сборке, наверное, самым правильным решением будет придавливать пассатижами эту систему блокировки. И, соответственно, по идее, должно как можно легче заходить. Что-то он совсем не хочет заходить. Вот наша втулочка. Попробуем другим путем пойти. Да, наверное, не буду это и на камеру показывать. Хотя, с
Знаете, тут как бы кому как нравится, какие видео. Ну, не хочу быть нудным. Вот уже и втулочка вошла в клиночек. Отлично. Теперь приступим к напильнику. Напильник у нас вот так стоит, соответственно, как я подозреваю. Не подозреваю, а уверен больше. Снова не зажимаем, а только наживляем. Давайте поскладываем инструментики. Как-то туговато так. Что вам сказать? Ну, как бы правильно все собрано. В любом случае, да. Давайте начнем с другой стороны. Да? Берем опять же плашечку нашу. Блокировка. Соответственно, здесь серейтор. Соответственно, с этой стороны без плашечка, без каких-либо идентификаций. Как она у нас так ставится? Совершенно верно. Вот так, да. Но не забываем, с этой стороны у нас идет колечко для темляка. Кстати, забыл сказать, с этой стороны, там где была втулочка, непонятно что, это вот для такого съемного кольца. Кстати, его можно оставить, когда будем подтягивать, чтобы ничего не пережать. Так, берем другую сторону. Пила, серейтор, лоб девайс. Так, поехали. У нас идут сначала ножнички. Наверное, лучше так собирать. Ножнички. Колечко. Витодержатель. Колечко. Отвертка. Есть. Все это вставляем. Есть. Держится как-то. Теперь берем маленькую втулочку, берем плашечку, смотрим опять. Соответственно, с названием. И начинаем продевать сквозь все инструменты. Это не так легко, так как, если вы помните, у нас там идут металлические маленькие колечки, которые не так уж легко и попасть. В которые не так уж легко попасть. Вот, кажись, одно уже есть. И продолжаем также. Вот я уже продел все инструменты и колечки в середине уже. Это, конечно, на камеру вы не увидите, к сожалению. Но хочу опять же повторить. Смотрите, как втулочка стала по отношению сейчас к фокусу. Видите? Ее нежелательно прокручивать будет. Но ничего страшного. Когда мы будем зажимать, мы будем фиксировать это неподвижно, этим крутить. Теперь у нас темляк нужно вставить. Для темляка потайное колечко. У нас вставляется вот так вот. И втулочкой сверху одевается. Теперь плашечку. И наживим немножечко.
Я пока собираю все без фиксатора резьбы. Фиксатор мы будем использовать чуть-чуть позже. Теперь основные инструменты и пассатижи. Вот так вот. Так. Пассатижи нужно собирать в сложенном состоянии, чтобы вот этот вот подпружиненный замочек мы с усилием не собирали. Ставим пассатижи наши. И теперь набираем инструменты. Так, соответственно, сюда серейтор. Вот так вот. Два медных колечка. Два медных прокладочки. О. Вот это слово я не мог никак подобрать. Набираем все. Принцип один и тот же. Кропотливая, но интересная работа. Надели. Теперь в блок пассатижей. Это, как всегда, не так уж легко. Но, вы знаете, здесь уже с первого раза. И очень легко. Чтобы не повредить свою ручку, сложим этот ножик. Прижимаем и выдавливаем. Есть. Здесь у нас пила. Соответственно, ставим нашу пилочку и закрываем нашей плашечкой. И теперь опять наживим. Проверяем, все инструменты ли открываются, все ли правильно у нас собрано. Как бы, по идее, да. Ну, я, конечно, не самоуверенный в себе. Я проверю. Есть. Внутренние инструменты тоже все открываются. Фиксатор работает. И теперь внешние инструменты. Ой, простите. Открывается. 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 Так. Начнем теперь обтягивать это все. Принцип тот же самый, как и при разборке. Сейчас я настроюсь, и мы продолжим. Также забыл сказать, что буду использовать такой фиксатор. Это автомобильный, самый простой. Но должно его хватить с головой. Смотрите, мой принцип такой. Выкручиваем по одной штучке. Я все-таки буду держать уже нашу втулочку, чтобы она не прокручивалась. Выкрутили. Взяли немножечко фиксатора. Блин, одной рукой не так удобно все делать. Взяли немножечко фиксатора. Нанесли его на резьбу. Совсем капельку. Видите, какая штучка вылетела втулочка. Это все из-за того, что у нас подпружинивает лайнер лок. Заблокировали, взяли и закручиваем. Крутим только болт. Сильно не усердствуйтесь, чтобы вы могли нормально открывать свой инструмент здесь. Ну и чтобы как можно без зазоров. Тут еще есть куда подкручивать.
Отпустили немного. И пробуем. Весь инструмент открывается легко, приятно. Зажали, отжали немножечко, чтобы можно было открывать ножик. Вот так вот, левой рукой даже. Ну, проверим все инструменты. Все инструменты прекрасно работают. Эти все я уже проверял. Пассатижи. Блокируются ножи. Все отлично. Но после того, как мы используем фиксатор, желательно дать ему немножечко взяться, застыть. Вот почистил я мультиинструмент свой. Все прекрасно. Все радует. Теперь хотелось бы маленький анонсик сделать. Как я уже говорил, что в первый год работы этого ножа он у меня сломался вот в этом элементе. Вот в этой плашечке, да, в этом основании. Здесь была трещина. Я, честно говоря, не знаю, как это произошло. Но, ребята, я хочу показать себе доказать в первую очередь, потом вам показать, при каких условиях можно сломать этот нож. А может и не сломать его. Это будет реальное тестирование, без всяких там, как это сказать, без особого патриотизма, назовем это так. Вот реальные условия. Я этими кусачками не буду перекусывать там, не знаю, стальной тросик диаметром 10 миллиметров с кувалдой, да. Все, что только можно сделать руками. Я хочу вам это показать. Всем большое спасибо за просмотр. Удачи. До скорой встречи.